4 новых случая заболевания коронавирусом, выявленные в Нижегородской области. Все они носят завозной характер. Как отмечается, заболевание обнаружилось после посещения людьми Италии, Германии и Австрии. Все заболевшие коронавирусом, а их в общей сложности 6, проходят лечение в инфекционной больнице номер 2. Состояние у всех удовлетворительное, осложнений нет. Как ожидается, одна пациентка будет выписана уже в ближайшее время. Сейчас предпринимаются все необходимые действия, чтобы проверить круг общения пациентов. Губернатор Нижегородской области Глеб Никитин поблагодарил всех, кто проявляет сознательность и после возвращения из-за рубежа самоизолируется на 14 дней. Мы видим, что у граждан без хронических заболеваний все протекает в легкой форме. Вместе с тем коронавирус может представлять серьезную угрозу для пожилых людей. Я призываю всех, кто вернулся в Нижегородскую область из зарубежной поездки, проявить гражданскую сознательность. Телефон горячей линии 250 94 03. Легкомыслие в данном вопросе просто недопустимо. Специалисты просто проведут необходимую проверку и возьмут анализы, подчеркнул глава региона. Напомним, первую пациентку, которая успешно и без всяких проблем вылечилась от коронавируса, выписали из второй инфекционной больницы во вторник. Она полностью здорова. Юрий Чухин, Время новостей.